Здравствуйте, дорогие друзья! Я Андрей Васильев, и сегодня я вам расскажу про встроенный биокамин Luxfire угловой. Он перед вами. Его модификация 1150M. Сейчас я вам о нем расскажу поподробнее. Этот встроенный угловой биокамин Luxfire один из самых мощных и стандартных моделей нашей фабрики. Его длина составляет 1155 мм, габаритная глубина 355 мм. При этом глубина самой ниши 310 мм. В комплект этого встроенного биокамина входит топливный блок 900М. Гореть этот топливный блок будет свыше 3,5 часов. Давайте его зажгем. Рекомендованная площадь установки этого биокамина 36 квадратных метров. Обязательно учитывайте этот критерий. В комплект также этого биокамина входит закаленное стекло. Особенностью этого биокамина является то, что можно обыгрывать углы. Вот эта ниша сделана из гипсокартона. Учитывайте наш опыт. Отделка ниши произведена декоративным камнем. Более подробные характеристики и описание этого замечательного биокамина смотрите на сайте luxfire.ru. А я говорю вам до свидания, до новых встреч!